Я полагаю, что если есть, есть, есть претензии, есть какие-то замечания относительно продукции украинских производителей, они должны быть доведены. С другой стороны, россияне заинтересованы в поставках качественной продукции из Украины, и если верить экспертам, которые говорят о том, что это достаточно неплохой и интересный сегмент, я имею в виду поставка продукции в Российскую Федерацию. Я полагаю, что снятие этих вопросов будет выгодно как России, так и Украине. Потому что в данной ситуации в данной ситуации, когда мы наблюдаем за происходящими событиями, это не добавляет, скажем, аргументов. Ну, как бы пользу сотрудничества как российской, так и украинской власти. Потому что, я уже говорил, не конфликтная ситуация понижает планку всем. Я полагаю, что, скорее всего, здесь экономика становится заложник, заложницей неких политических моментов. Я полагаю, что политическую игру на этом строить как-то не очень конструктивно. Подчеркиваю, не для тех, кто это организовывает, не для тех, против кого это организовано. Подчеркиваю, это всегда игра на понижение. Поэтому политический компонент безусловно существует хотя бы по той простой причине что если разложить информационное пространство э, по этой теме да то мы получим э, больше скажем политической составляющей чем экономических экспертных ну в смысле экономической составляющей экспертных оценок если мы говорим об экспертных я бы просто решил так что есть задача есть проблемы или есть затруднения, оно преодолевается. Вот тогда, наверное, многие вопросы будут просто, могут просто не возникать, не то чтобы они были сняты. Реакция украинской стороны была связана с тем, и министр выступил, на мой взгляд, достаточно грамотно, достаточно конструктивно относительно того, что здесь нет никого, никакого лоббирования интересов, что здесь это касалось только трех производств из семнадцати, если мне не изменяет память. Ну, в общем, несколько, это незначительная часть, причем собственниками которых является не обязательно Россия. Россияне или не россияне, какая аргументная база была? Я полагаю, что, скорее всего, если экспертно будет подтверждено, что на сегодняшний день эта, ну, как бы проблема преодолена, то я думаю, что и для этих предприятий, думаю, будет достаточно благоприятные условия. Экономические войны – это, как правило, продолжение экономических кризисов. Это преодоление экономических кризисов, но уже другими инструментами, экономическими инструментами и, и даже может быть не экономическими инструментами. Это значит, что в предыдущей волне, в предыдущей фазе обострения этой, этого кризиса политиками не были решены те проблемные вопросы, которые стояли как раз перед отраслью. С одной стороны, с другой стороны, это говорит о том, что в экономике истощаются ресурсы. Это говорит о том, что в экономике на э, этапе перед э, экономическими войнами не было э, инновационной политики, не было инноваций. Именно инновации могли бы создать дополнительные источники ресурсов, которые, которые решили бы вопросы, в том числе и энергетические вопросы, которые я так подозреваю, являются предтечей этих э, экономических войн. И это с одной стороны. С другой стороны, это, в общем-то, дань открытости экономическим системам. Мы входим во взаимозависимость, во взаимосвязанность с другими странами, с другими экономическими системами. Это дань за цивилизационное благо. С другой стороны, чем более открытая система, чем более она развита, чем более развита ее система, тем более она и защищена. И для экономики Украины это очень актуально. То есть если бы сегодня мы имели более открытую и развитую макроэкономическую систему, то в таком случае воздействие на нее со стороны других стран, третьих стран, подобного рода вещами, не имело бы таких негативных воздействий. Почему? Потому что в таком случае страна, применяющая такие санкции, получает бумеранг. То есть ответный удар не за счет действия политика, а за счет действия экспортных потоков.